Не тільки люди, але й місто може бути успішним, Щоправда, досягти цього повинні городяни разом. Найбільша ж відповідальність на тих, хто представляє міську владу. Саме про це ми будемо говорити в нашій вечірній студії сьогодні. Мене звати Ірина Козьо. Вітаю вас. Гість нашої вечірньої студії – голова Антонівської селищної ради 2008-2013 років Ігор Семенчів. Добрий вечір вам, а точніше в ці дні Христос Воскрес! Христос Воскрес, воістину Воскрес! Добрий вечір, добрий вечір студія, добрий вечір наші дорогі херсонці. І, говоря сьогодні про прекрасному праздник, який ми з вами відмітили, це Пасха, хочу сказати, що, несмотря на те, що в цьому році ми відмічали Пасху в такое нелегкое время, как для страны, так и для нашего города, но тем не менее праздник этот состоялся. Я с дочерью был в церкви, мы светили Пасху, я видел людей, мы общались с людьми. Люди улыбаются, люди доброжелательно настроены. і я считаю, що э, праздник, праздник Пасха он всегда людей примиряет. То mm -hmm. есть это добрый праздник, светлый праздник, который несет добро, мир и благополучие. И очень хорошо, что сегодня этот праздник людей объединил. Ну і ось в такому в світлі дні, які зараз для нашої держави, для всіх православного люду, э, ми будемо говорити все ж таки про справи, про роботу, а точніше про ваші плани на майбутнє під час одних із наших зустрічей, під час Прямого ефіру. Ви сказали про те, що маєте вже зараз, твой дий намір балотуватися на посаду херсонського міського голови. Пройшло трохи часу від того моменту, як ми з вами не бачилися. Чи ваші плани не змінилися? Абсолютно ні. Мої плани не помінялись. Рішення, яке я для себе прийняв, основується на мнені багатьох людей, которые мене окружають, на мнені тех людей, которые живуть непосредственно. И в городе Херсоне, и в самой Антоновке те люди, которые меня поддерживали изначально, и поддерживают сегодня. Поэтому я с уверенностью могу сказать, что да. У мене плани не поменялись, я буду приймати участь в этой избирательной кампанії. Зараз громадськість вже почала дуже активно обговорювати, скажімо так, формулу успішного мера, яким він повинен бути, що для нього головне. Це дуже здорово, що люди долучаються до обговорення такої теми. Нам теж цікаво дізнатися, і вашу думку, що головне для майбутнього мера, який зможе зробити наше місто успішним. 에, можна много говорити о том, яким должен бути мер. Я считаю, что мэр должен быть человеком, который не связан с политикой. То есть он не должен быть представлен той или иной партией. Потому что именно борьба партии приводит к тому, что сегодня нет э, понимания, как в депутатском корпусе, нет понимания у разного уровня руководителей. И эта проблема очень актуальная. Мэр в первую очередь должен быть хозяйственником, не политиком. Почему? Потому что, когда выпадает снег, мы не должны говорить о том, что та или иная партия нам мешает его почистить. Когда снег выпал, надо брать его и чистить. Mm -hmm. Когда в городе Бардак и очень много мусора, то надо это убирать. Чистить надо город, приводить его в соответствие, думать о развитии бюджета, о его наполняемости этого бюджета. А когда начинаются возникать политические трения, то есть кто-то тянет на себя канат в одну сторону, в другую, это ни к чему хорошему не приведет, и это будет в очередной раз э та картина, которую мы сегодня видим в городе Херсоне. Досвід господара, ось що важливе на вашу думку для майбутнього мера. Власне, так думають, і дуже багато городян нашого міста висловлюють свої думки в різних опитуваннях на різних круглих столах. Ваш досвід це оголовування в Антонівській селищній раді протягом п'яти років. Що вдалося змінити за цей час в Антонівці? Для того, щоб люди могли зараз розуміти, в яких сферах ви вже маєте дійсно не просто теоретичний, а практичний досвід. Вы знаете, за пять лет работы мы столкнулись с очень многими проблемами, которые нас непосредственно коснулись. И я считаю, что мы эти проблемы успешно решили на сегодняшний момент. Мы смогли полностью, сто процентов закончить газификацию Антоновки. Это проект, который стоил не 1 миллион гривен, но он сегодня реализован, это есть. Мы сегодня работали над тем, чтобы восстановить наружное освещение поселкового mm -hmm. совета и наших улиц. И это тоже сегодня воплощено в жизнь, это реально есть, люди это видят. Помимо этого, внедрены ряд социальных программ, которые направлены на поддержку наших э, инвалидов, на поддержку социально незащищенных слоев населения, на поддержку наших детей. И эти программы сегодня тоже живут, они имеют место, и они очень актуальны. Помимо этого, э, тенденция роста бюджета, который у нас... Которую мы можем наблюдать с 2008 года по 2013 год, она реально присутствует и динамика роста составляет 35% от удельного веса на протяжении 5 лет. Это очень хороший показатель, потому что именно эта работа, которую мы делали, которая направлена была на работу с предпринимателями, mm -hmm. на работу с нашими. Суб'єктами господарської діяльності, які ведуть свою господарську діяльність на території посілкового совета, а в реальних цифрах на сьогоднішній день до питання збільшення бюджету. Ми ще обов'язково повернемося в нашій розмові. Зараз ось що хочу запитати: дивлячись на наше місто, місто Херсон і маючи вже певний досвід роботи в органах місцевого самоуправління, на вашу думку, які сфери сьогодні потребують в першу чергу уваги? Можливо, навіть от по пріоритетності, де треба наводити порядок в першу чергу. Нельзя сказать, что в какую-то первую очередь э, та или иная проблема должна... Быть, должна решаться. Почему? Потому что сегодня в городе на самом деле очень много проблем. Мы должны четко понимать, если вопрос касается бюджета, мы знаем шаги, которые надо предпринимать для того, чтобы он был позитивным и он вырастал. Если мы говорим сегодня о благоустройстве города, то мы должны конкретно понимать, что есть сегодня проблема, есть мусор, есть э, как бы благоустройство города, которое сегодня на первом месте находится, потому что это внешний вид города Херсона, то это другое совершенно направление. Социальная программа – это третье направление. Самое основное сегодня – это безусловно развитие города. Надо понимать, что в городе должен быть порядок, должна быть стабильность, и в городе люди должны жить и чувствовать себя защищенными и не ругаться из-за того, что у них нет в крайней воды или, допустим, проблемы какие-то есть на улице или там утром едя на работу в общественном транспорте кто-то с кем-то поругался. Людям необходимо дать э, сегодня то необходимое, что по сути касается каждого из нас. Круглосуточная подачу воды, нормальное благоустройство внутри дворовых территорий, освещение этих территорий, нормальную дорогу, чтобы люди шли не ломали ноги, не били машины, когда ездят. То есть тот базовый, по сути даже не базовый, те необходимые вещи для жизни, которые касаются каждого из нас. Снова что и до идеального мэра. Громадськість висловила думку про те, що дуже потрібно, аби до влади приходили молоді, нові люди, але разом із тим, вони вже повинні мати певний досвід господаря. Як же ж тут знайти певний баланс? Аналізуючи тих політиків, які вже представлені на сьогоднішньому фоні, якби как бы сьогодні в місті у нас ми їх знаємо. багато політики, які з старими лозунгами, построїть бідіне озеро», вновь будуть то образом участвовать в этих виборах. те политики, которые как спортсмены принимают участие, но никогда не доходят до своего финиша, также будут принимать участие. Очень много людей, я не хочу э, о них говорить и конкретизировать чем-то. Единственное, я могу сказать, что безусловно сегодня опыт, работы должен присутствовать не в бизнесе, не э, на предприятии. Опыт именно в самом, местном самоуправлении, в работе самоуправления, в работе исполкома, в работе с коммунальными предприятиями. Потому что когда человек делает определенные заявления, что он придет и в течение двух-трех месяцев э, наведет, наведет везде ситуации, порядок, так? он даже не понимает того, о чем он говорит. Это невозможно сделать за 2-3 месяца, потому что есть общая система, есть отстроенная определенная вертикаль, которая должна работать согласно э, тех планов, согласно того видения, которое ставит перед собой и перед своей командой руководитель города. Только в таком формате это будет успешный город, и это будет реально реализовываться. Если говорить о изменениях в отношении там, депутатского корпуса в отношении разного рода руководителей то это безусловно будут решать избиратели, когда будут выбирать тех или иных депутатов а тот руководитель города мэр который придет работать он безусловно придет со своей командой и вместе с командой будет работать потому что один человек говорят в поле mm -hmm. не воина должны быть люди которые имеют тот же опыт и которые понимают, что мы делаем. Можливо, зараз наші телеглядачі щойно вімкнули свої телевізори на каналі Скіфія. Я нагадаю, що ви дивитеся вечірню студію і гість нашої студії Ігор Семенчев, голова Антонівської селищної ради 2008-2013 років. Вже сказала ви про те, що під час вашого головування за 5 років в Антонівській селищній раді вдалося суттєво збільшити бюджет. Зараз би хотілося поговорити про не просто теоретичне, а конкретне бачення збільшення бюджету міста Херсона. Як це можна зробити? Отвечая на этот вопрос, скажу, что надо начать в первую очередь с тех э, предпринимателей, которые сегодня присутствуют на рынке города Херсона, то есть которые работают на территории города. Э, приведу пример. Это ряд торговых супермаркетов, которые находятся в городе Херсоне, но не имеют юридического адреса регистрации этого предприятия у нас. И это является основной проблемой, потому что часть налогов, которые они перечисляют в доходную часть бюджета, она, как правило, уходит по месту регистрации этого предприятия, соответственно, в другой регион и в другой город. Я считаю, что если данные предприниматели осуществляют свою хозяйственную деятельность на территории города Херсона, они должны регистрировать филиалы на территории города Херсона и таким образом наполнять городской бюджет. Это, я думаю, основное будет направление, потому что оно даст толчок в работе. Это мы видели в Антоновке и сами с этим столкнулись. То есть такой механизм уже был проверен перев... Да, конкретно. этот механизм был задействован непосредственно на территории поселкового совета, и мы буквально в течение полугода увидели реальный результат, то есть мы видим, как приходят деньги в наш бюджет и, соответственно, развиваем это направление и в будущем. Это один из кроков, который можно сделать для конкретного наполнения бюджета. Еще другие механизмы? Помимо этого, сегодня надо привести в соответствие все договора аренды, которые есть в городе Херсоне. Как правило, у нас построена была такая система, что предприниматель, обращаясь в город, для того, чтобы ему продлили договор аренды, продлевает ему его там вместо пяти э, лет на год. Человек опять тратит свои деньги, через год делает новую техдокументацию, заново приходит продлевать. Есть те люди, которые обращаются на продление договора, но в меру определенных бюрократических вопросов им договора аренды не продлевают. То есть то ли говорят прийти этому предпринимателю поучаствовать в инфраструктуре, то ли заплатить непонятно кому, непонятно за что, за какие-то юридические услуги. Человек, соответственно, от этого отказывается, но он пользуется этой землей, ему, по сути, это выгодно, mm -hmm. он пользуется и не платит. И как бы не продлевается договор аренды на эту землю, что невыгодно городу, потому что город не получает деньги за эту землю. И моя точка зрения заключается в том, что сегодня надо максимально со всеми предпринимателями продлить заключить договор аренды, чтобы была наполняемость бюджета. Насколько я понимаю, таким чином удастся и поддержать самих предприятий, которые уже будут знать, сколько времени они могут работать в законном поле, с и таким чином податки все сплачивать именно до города Херсона. Как ни парадоксально, сегодня предприниматели, которые находятся на территории города, хотят и готовы платить в городской бюджет. Но они говорят нам, дайте нам, пожалуйста, пакет документов, чтобы мы не бегали по сто раз те или иные организации, чтобы мы пришли один раз, оформили весь пакет документов для аренды земли, либо же для установки временного сооружения, либо же другие направления. Но мы хотим прийти раз, mm -hmm. получить эти документы, пожалуйста, мы готовы завтра платить в бюджет, наполнять бюджет и развивать ту территорию, где мы работаем. Зараз я б хотіла звернути ще на інший нюанс увагу і наших телеглядачів, і вашу увагу теж. Погодьтеся, місто Херсон, яке власне, напевно, всі міста України починають розквітати дуже красиво навколо, але що, наприклад, не тішить ну, моє око. Величезна кількість різноманітних рекламних конструкцій. Практично на кожному кроці центральні вулиці, не тільки центральні вулиці. Чи є у вас власне бачення, як бути з рекламними конструкціями? Зрозуміло, що без них в будь-якому місці неможливо обійтися, але, можливо, повинен бути порядок. Порядок должен бути однозначно. Потому що, по моему анализу, міст Херсон сьогодні на 30% перенасищений рекламними конструкціями, які, як правило, стоять То есть, Тобто, их їх від виборів к выборам, На этом, соответственно, зарабатывают. А остальное время бывают такие конструкции, которые по полгода-погоду не сдаются, и никакая рекламная продукция, то есть не размещена на них. Безусловно, надо проводить инвентаризацию данных рекламных конструкций, смотреть, где и в каком месте они установлены. Потому что ну, когда устанавливается рекламная конструкция, и подушка отливается из бетона по пешеходной дорожке, где все ходят. Ну, я считаю, что это просто морально неправильно, потому что э, тут ходят люди с детьми. Тут ходят наши уважаемые горожане и как бы перед собой ставить... Видеть этот билборд, это не совсем приятно и не совсем этично. Э, должны быть отработаны четкие правила размещения данных рекламных конструкций. Где, какая протяженность друг от друга, то есть какая-то развязка, то есть согласов, согласование с ГАИ для того, чтобы не было аварийных ситуаций. Потому что мы знаем, и уже были примеры, когда люди э, попадали в аварии, то есть mm -hmm. непосредственно сталкиваясь с этими конструкциями. И ряд других моментов, которые сегодня надо делать, внедрять в жизнь, проводить, для того, чтобы был один порядок были одни правила для всех представителей рекламного бизнеса, которые работают в Херсоне. Чтобы не было хаотичного расставления, где хочу, там и, как говорится, ставлю этот бигборд для того, чтобы размещать рекламу. Должны быть правила четкие и прозрачные, тогда это будет работать система. Одна з складних тем і для нашого міста і для багатьох міст, взагалі нашої держави, це розвиток промисловості і великих промислових підприємств, які з різних причин протягом багатьох років вже в нас не працюють. Чи можна їх все ж таки підняти, допомогти встати з колін і, хоча б не на повну, але на максимально можливу потужність розпочати свою роботу? Як правило, бізнес завжди диктує умови свого розвитку. экономика диктует условия развития бизнеса. Реализация товара, которая направлена либо же на экспорт, либо же на внутреннюю какую-то переработку. Спрос на этот товар также диктует развитие бизнеса в том или ином районе. Сегодня надо понимать, что развитие именно промышленной части промышленных предприятий города Херсона безусловно должно быть и должно присутствовать, потому что это наш бюджет, это рабочие места, места для наших горожан и это наполнение как бы доходная часть бюджета города Херсона. Что надо сделать для того, чтобы заинтересовать бизнес развиваться в городе Херсоне? Полностью убрать бюрократические подходы к привлечению инвесторов. Пожалуйста, мы готовы. Вот территория, вот направление, вот оформлены официальные документы. Приходите инвестора заходите, начинайте строить, строить свои предприятия, строить свою переработку. Мы будем всячески помогать и решать те проблемы, связанные с согласованиями, с документацией. Город готов помогать для того, чтобы люди принесли свои деньги в наш город. І почали здесь працювати і розвивати наш город. Зараз розказали про те, як можна збільшити бюджет. Конкретно провести перевірку рекламних конструкцій, провести перевірку підприємців, наскільки іде е, оформлені їхні підприємства. Допомогти е, в тому, щоб зайшли інвестори на територію нашого міста. Скільки часу на все це потрібно за вашим баченням? Е... Вопрос по инвестициям – это вопрос, который займет более долгий период, потому что он не решается в течение месяца, полугода или года. Вопрос, который связан непосредственно с бюджетом, с предпринимателями, с юридическими адресами, с рекламными конструкциями и со многим другим, что сегодня наполняет, по сути, бюджет города Херсона, это вопрос, который в течение года можно решить. Реально решить при условии, когда все органы будут угу. работать, как бы исполнительные власти будут работать вместе. Та же налоговая, как бы те же сотрудники с горосполкома, которые отвечают за доходную часть, за наполнение доходной части бюджета. И тогда таким образом можно в течение года, я думаю, этот вопрос решить и решить. Это будет эффективно. Мы смогли у себя его решить в течение полугода. То -то Работает Учитывая, что в городе на порядок больше предпринимателей, субъектов хозяйственной деятельности, то это займет, соответственно, и больше времени. У нас залишається буквально дві хвилини в прямому ефірі, і на завершення нашої розмови ми вже дуже багато серйозних тем обговорили. Хотіла б зараз ще звернути увагу на не менш серйозну тему, як розвиток спорту і здорового способу життя в нашому місті. Як долучити до цього молодь, як її підтримати в пориваннях і зробити так, щоб Херсон був не просто успішним, але й спортивним і здоровим. Тема очень актуальна для наших громадян, непосередньо для молодіжі. я думаю, что и для всех, кто живет в нашем городе, развитие спорта. Спорт может развиваться тогда, когда для него созданы условия развития. То есть э, наши ребята не могут прийти на стадион и заняться спортом, если там нет соответственного оборудования, инвентаря. В городе необходимо построить один городской муниципальный, я это подчеркиваю, спортивный центр, где будут объединены все виды единоборств, легкой атлетики, гимнастики, баскетбола, волейбола. База сегодня есть, где это делать. Я всегда приводил пример, почему в Голой пристани, назвав народным проектом этот комплекс, люди смогли построить. Часть денег э, пришли из э, госбюджета, часть денег были из местного бюджета, часть денег э, как бы давали люди для того, чтобы построить этот проект. И он сегодня есть, живет и имеет свое место. Поэтому в наших планах, безусловно, строительство в городе единого муниципального спортивного комплекса присутствует. Мы эту тему еще будем с вами развивать, обсуждать и, я думаю, мы ее реализуем. І 1 май ми приглашаємо всіх жителів міста Херсона на стадіон Мастер С, який находиться в районі молодежного пляжу, для проведення футбольного турніру Спорт за мир, який начнеться в 11 часу дня. Поэтому при наличии свободного времени, пожалуйста, приходите, будемо рады вас видеть. Ми сьогодні спілкувалися в нашій вечірній студії з Ігорем Семенчевим, це голова Антонівської селищної ради 2008-2013 років. Дуже хочу, щоб вже останніми словами нашої вечірньої розмови стали. Приветствие и пожелания телеглядачам, пожалуйста. Пожелания только одни. Крепкого здоровья, хорошего настроения. Знаете, что город Херсон, наш город, очень красивый. Город, который будет развиваться. Я думаю, что мы вместе с вами сделаем все для того, чтобы мы гордились тем, что мы живем в этом городе. Всем хорошего настроения и до скорых встреч. Мы прощаемся с нашим гостем. Смотрите следующие программы и в ранку, и в вечер на телеканале «Скифия».